Поход гномий армии Эребора добрался и до дюн Харада. 3000 тяжело экипированных гномов пробираются сквозь пустыню. Их целью была союзная крепость Харондера, где гномы могли бы переждать бурю, что уже идет несколько дней. Медленно, протаптывая себе путь, гномы, маршируя по дюнам врага, так или иначе, спустя время приковали бы к себе взор неприятеля, и недалек тот час, когда один из лидеров племени Харада стремится к колонии гномов Эребора. Гномы прекрасно осознавали, что риск нападения крайне велик, и не останавливались на перевал, надеясь быстрее добраться до крепости Харондера. Но, как вы понимаете, этому не было суждено случиться. Арбал, лидер одного из племени Харада, намеревался разбить гномов, не дав тем возможности объединиться с воинами Харондера. Арбал, как и многие лидеры племен Харада, должен был направить гонцов к прочим командующим, а также к властителю Умбара. Но Арбал не стал слать гонцов к союзникам и сюзерену, он самолично решил расправиться с гномами и все заслуги присвоить себе. Арбал вел за собой 8000-ную армию, бедуины на верблюдах, ударная конница Кханда, воители Харада, племенные бойцы, а также 80 детенышей мумакилов. Вся эта рать вот-вот обрушится на марширующих гномов. И гномы были осторожны и, как я сказал ранее, прекрасно понимали о возможной атаке. Как только гномы в первых шеренгах распознали силуэты детенышей мумакилов, что скрывались в мраке бури, тут же командующий гномий армией ускоряет шаг бойцов и велит выстроиться воинам Эребора в ранее заготовленную формацию. Гномы спешно меняют свой строй и спустя минуту уже готовы были сдерживать натиск полчищ Харада. Арбал отправит первыми детенышей мумакилов, он прекрасно понимал, что гномы несокрушимы. Командующий гномов, расставивший арбалетчиков как можно дальше в тылу от возможного прорыва формации копий, дает добро арбалетчикам на залп. Детеныши мумакилов вздымались над построениями гномих копейщиков, и поэтому были отличной целью для арбалетного болта гномов. Когда Арбал узрел, что фалангу гномов не удалось сломить даже детенышей мумакилов, решает в итоге самолично броситься в бой и под рев горна вся рать Харада устремляется за ним.
В передовой линии строя гномов образовались бреши, но не потому, что воинам Харада удается пробить их формации гномов, а потому, что командующий гномией армией дал добро подразделениям копейщиков Эребора сомкнуть ряды. Бреши нужны были для арбалетчиков Эребора, что теперь без труда смогут палить в эти бреши из сотен арбалетов, искашивая все в поле зрения. Тем временем удар Харада по флангам сотрясал землю. Тяжелее всего пришлось на правом фланге. Ведь именно там находились кавалерийские подразделения бедуинов на верблюдах, что, находясь в седлах, были вне досягаемости для пигномов. И прежде чем выбить наездника, воинам Эребора было необходимо сразить верблюда, но их в свою очередь защищали тяжело экипированные воины Харада, что укрывали верблюдов своими щитами. На другом фланге находились ударные всадники Ханда, что с лансами в руках влетали раз за разом в построение гномов, нанося сокрушительный урон. Копейщики Эребора все без остатка были связаны боем и сдерживали основной натиск армии Харада. Поэтому топорникам Эребора приходится самим справляться с этой напастью, что своими натисками уносили жизни десятки бойцов. Более получаса сражаются гномы с превосходящим по численности противником. Едкий и сухой воздух вперемешку с высокой температурой и пылью, что застилала обзор гномов. Битва эта для воинов Эребора стала самым настоящим испытанием. Выдержать весь этот ад смогут лишь избранные гномы. Спустя некоторое время бедуинам на верблюдах удается прорвать позиции копейщиков Эребора и создать коридор в построение гномов, через который уже хлынули воины Харада. Тыл основных позиций гномов в опасности, даже гвардии Барук с их секирами не удается отбросить бедуинов. На другом же фланге гномы, храбро сражаясь, устраивают контратаку, вследствие чего разбивают бойцов Харада и ударную конницу Кханда. После этого все гномы на этом фланге направляются в тыл, дабы сберечь от удара в спину сражающихся гномов. На поле боя полная неразбериха. Некоторые из гномов теряются в буре и оказываются в окружении бойцов Харада. Те, кто не успевает выстроиться в оборонительные формации, находят свою смерть от внезапного натиска бедуинов. Ужас и абсолютное непонимание того, как превозмочь и одолеть воинов Харада, поселилось в умах гномов. Вот-вот гномы падут. Большая часть армии Эребора разбита. Последние очаги обороны сдерживают тысячи бойцов Харада. Спустя время, когда буря наконец самую малость приутихла,
и дальность обзора увеличилась в 10-кратном размере, гномы узрели тысячи мертвых своих собратьев на поле сражения, и тогда-то иллюзия возможной победы полностью испарилась. Но появились они, всадники. Всадники Дейла, что неслись на полном ходу к сражающимся гномам. Кавалерия Дейла также спешила в крепость Харада. По счастливой случайности кавалерия Дейла оказалась поблизости и ударила под неистовым натиском в спины сражающихся воинов Харада. Арбал бежит, как и его армия, так и не успев перебить всех гномов. Воины Эребора потеряли слишком много воинов, но при содействии кавалерии Дейла отсекли значительную часть будущей армии Умбара. Победа, доставшаяся гномам высокой ценой, скажется на будущей генеральной битве. Гномы потеряли из 3600 бойцов, а Карат утратил 6 из 8000. Оставшиеся 2000 разбежались и уже явно не планировали вновь вступать в битву.